Воронова Глафира, Сергей Викулов, Парад Победы. Такую площадь знала лишь однажды. Однажды только видела земля. Солдаты волокли знамена вражьи, что бросили под ножью Кремля. Они, свисая пыль, мели с брусчатки, а воины в сиянии погон все били, били в черные складки над райным кирзовым сапогом. Молчала площадь, только барабан гремел. А еще шаги, шаги, вот что такое, русские Иваны. Взгляните и запомните враги. Вы в них стреляли? Да, вы в них стреляли. И жгли в печах? Да, вы их жгли в печах, да только зря. Они не умирали, лишь молнии прибавлялось в их очах. Направо и с размаху брусчатку, и свастику, и хищного орла. Вот так России бросили перчатку, Россия эту перчатку подняла. И видели, кто был в тот день столицы на площади. Она, лицом строга, подняв венец и меч зажав в деснице, прошла по стягам брошенным врагам.